я вам кланяться хочу вам каждый день. Но именно сегодня, этот день, когда мы низко кланяемся, в первую очередь, ветеранам Великой Отечественной войны. Тем, кто отстоял нашу землю, отстоял мир на нашей земле, нашу территорию в годы Великой Отечественной войны от фашистских захватчиков. Во вторую очередь поблагодарить всех тех, кто воевал и тех, кто отстроил наше государство и нашу экономику в послевоенные годы. Всем вам низкий поклон. Тем, кто запустил космический корабль на орбиту, тем, кто строил садики, тем, кто строил школы, тем, кто воспитывал детей, учителям, врачам, воспитателям, вот, различным слесарям монтажникам и так дальше. Всем, кто подстаивал интересы нашей Родины. В Совет ветеранов области я лично от чистого сердца, от всей души хочу поздравить вас с этим днем, пожелать вам мира, добра, тепла в вашем доме, благополучия в ваших семьях, здоровья вам вашим родным и близким и долгих-долгих лет жизни, чтобы вы свой опыт, свои знания, свой ум и мудрость передавали своим детям и внукам. Основное достояние наше ⁇ это ветеран, в вкладывается вкладываются знания, опыт, умение и мудрость. Это основное достояние человечества, которое мы должны передавать, передавать из поколения в поколение и не прерывать ветеранское движение, преемственность поколений, учить детей, учить внуков, не забывать, что они у нас есть, помнить о них, ну, а детям и внукам, естественно, помнить и ухаживать за нашими родителями, помнить, что в Конституции прописано четко, до зрелого возраста ухаживают родители, а после этого ухаживают дети и внуки за своими родными и близкими. Счастья вам, здоровья и благополучия. И разрешите от имени Совета ветеранов области вручить грамоты Марусяк Алексей Семенович, участник моих Великой Отечественной войны. Господин Продан, Александр Хелевич, наш поэт, писатель, он сегодня в командировке в Киеве, но все равно поддерживаем его аплодисментами. Мазур Мария Васильевна, активный участник Лиганского движения.